Давайте поговорим о Верине, пятизвездочной спектра ректифер героини, которая является буквально ходячей машиной бафов. Если вам нужен персонаж, который будет одновременно лечить и усиливать команду, то Верина лучший выбор. Она вписывается абсолютно в любую команду и делает геймплей намного комфортнее, будь то обычное исследование мира или сложные битвы на высоких уровнях. Но она не просто хиллер. Верина это универсальный саппорт, а значит ее бафы не пропадают при переключении. На самом деле, она создана для того, чтобы быть на поле как можно меньше времени, просто чтобы выдать мощное 15% усиление урона всей команде. Немного похилить всех и сразу уйти, чтобы основной дамагер мог делать свое дело. Это не только эффективно, но и очень быстро. Давайте разберемся, что делает ее такой хорошей. Вся механика Верины строится вокруг ее ультра умения. Оно ключевой элемент ее стиля игры, потому что сразу после выхода Верина оставляет 15% усиление всего урона на 30 секунд. Постепенное исцеление 6 секунд каждому, кто появляется на поле боя. Но самое безумное, она активирует это быстрее, чем любой другой саппорт. Примерно так же быстро, как и Санхуа. Чтобы быстро добраться до аутра, Верина использует свою форте-механику, которая строится на стаках форты. Они накапливаются от резонансный навык, который, кстати, дает много резонансной энергии в придачу. Пятый удар в базовой атаке. И интро умения, но им мы не пользуемся, желательно, конечно. Об этом чуть позже. Когда она накопит 4 стака форты, их можно потратить с помощью воздушной атаки или тяжелой атаки. Но почти всегда лучше использовать воздушную атаку. Они намного быстрее и дают кучу исцеления, плюс быстро заполняют полоску концерт. Что же насчет ульты? Она наносит урон, но он настолько мал, что можно просто забыть о нем. Однако, он хорошо хилит всю команду. Дает синергию с Джинси, топовой дамагером, так как считается координированной атакой. Но самое важное, ее врожденный навык. Каждый раз, когда Верина лечит кого-то, она увеличивает атаку всей команды на 20%. На 20 секунд. Таким образом, за считанные секунды Верина раздает 3 мощных бафа. 15% к урону, ультра умения. 20% к атаке, пассивный баф от лечения. И дополнительное усиление в зависимости от выбранного эхо-сета. Теперь перейдем к ее ротации. Перед этим я хочу упомянуть, что Вериной лучше всего начинать бой не через интро, так как в интро она появляется в воздухе, это во-первых, а во-вторых, ее комбо-атаки начинаются сразу с первого шага. Надо на нее просто переключиться во время боя. Таким образом, ее скиллы, то есть комбо, начнутся сразу с третьего шага, и нужно будет всего лишь 3 атаки сделать, чтобы получить первый стак форты. Таким образом, бой, вот как я сказал, начинаем с любого персонажа и переключаемся на Верину. Делаем 3 атаки и получаем сразу 1 стак форты, как видите. Видите? Теперь скилл. Теперь тут можно увернуться, например, если вы увернетесь от какой-нибудь атаки в данный момент и атакуете, тоже получаете 1 стак форты. Ну вот я сейчас криво увернулся, но не в этом суть. Используем ульту. Используем эхо, если нужно. Сливаем все стаки форты и после этого переключаемся на другого перса. Здесь делаем все, что нужно сделать. И желательно постараться не переключаться через интро опять на Верину. Опять возвращаемся на Верину, 3 атаки, скилл. Желательно постараться от какой-нибудь атаки увернуться. Если ульта готова, используем ульту, эхо. Сливаем все форты, всю форты и опять на другого перса. И здесь можно не возвращаться на Верину, например, а переключиться на другого перса, так как баф от Верины все еще действует. Что самый плюс, то есть не надо на нее постоянно прям переключаться туда-сюда. Как видите, я уже успел и на 2 персов переключиться, а баф до сих пор еще работает. И опять вот 3 атаки, скилл. Если сильно повезло, еще и увернуться вот можно. Эхо. Ульта, в моем случае она не готова. Сливаем все форты. И переключаемся на другого перса.
И вот так вот, скажем так, в замедленном виде выглядит ее ротация. И примерно вот так вот будет выглядеть уже полностью ротация, быстрая, скажем так. По сравнению с другими саппортами, такими как Shorekeeper или Байджи, Верина выделяется своей скоростью. Она в 2 раза быстрее, чем Shorekeeper, что делает ее идеальным выбором для Quick Swap команд. Хотя Shorekeeper дает чуть больше бафов, Верина берет скоростью и удобством. Как видите, баф Верины висит долгое время, потому можно между двумя персонажами другими переключаться, не обязательно прям постоянно на Верину переходить, чтобы ее бафы снова вернуть. Если у Верины есть слабость, то это ее интро-навык. Он бесполезен, потому что замедляет ее. Она уходит в воздух, что ломает ротацию. Сбрасывает комбо базовой атаки, начиная с 1-го шага, а не с 3-го. Это сильно снижает скорость. В результате, когда Верина в команде, вам скорее всего придется дважды использовать интро-умение какого-то другого персонажа. Но это не такая уж проблема, потому что все остальное у нее идеально. Верина, как я думаю, одна из лучших саппортов в игре. Она подходит в любую команду, раздает кучу бафов, отлично лечит и выходит с поля быстрее, чем любой другой саппорт. Ее единственный минус — слабый интро, но он не влияет на ее силу. Она идеальна для квиксвап команд. Синергирует с Джинси и с многими другими дамагерами. Легкое в освоении, максимально эффективное, остается в мете надолго. Если вам нужен топовый саппорт, Верина обязана к прокачке. Без вопросов. Абсолютно. Лучшее оружие для Верины. Как и любой хороший саппорт, Верина нуждается в восстановлении энергии больше всего. Это позволяет ей быстрее использовать свои способности, активировать аутро и поддерживать бафы и лечение без остановки. Вот ее лучшие ректиферы и почему они так хороши для нее. Stellar Symphony. Это сигнатурка Shorekeeper, но не стоит недооценивать ее. Она потрясающая для любого саппорта. Дает кучу энергии восстановления, увеличивает хп, а также генерирует дополнительную энергию концерта при использовании ульты. Чем больше энергии, тем быстрее ротация, а значит идеально для Верины. Variation. Лучший выбор. Это лучшее оружие для Верины, без вопросов. Она позволяет ей пропустить одну атаку в ротации, сокращая ее и без того короткое время на поле боя. А это увеличивает общий урон команды. Кроме того, оно дает восстановление энергии, что является лучшим статом для нее. Если оно у вас есть, берите его без сомнения. Ректифер номер 25. Неплохой, но далеко не лучший вариант. Дает восстановление энергии и атаку. Но хуже, чем трехзвездочный ректифер Вояжа. Именно для Верины. Единственная причина использования его, если у вас есть другой саппорт, которому он подходит больше, чем Voyager, и вы хотите сэкономить ресурсы. Rectifier of Voyager. Доступный и надежный выбор для саппортов. Дает приличное количество энергии восстановления и раз в 20 секунд восстанавливает фиксированное количество резонанс энергии. Это значит, что каждый раз при смене Верина получает заряд энергии, что делает его идеальным для ее быстрого игрового стиля. Чем меньше энергии генерирует ваша команда, тем ценнее этот ректифер. Верине не нужна атака, ей нужна энергия, и это оружие помогает максимально ускорить ее цикл способностей. Variation лучший выбор, но если его нет, Voyager тоже отличный вариант. Главное держать энергию на максимуме, и Верина покажет свою настоящую силу. Лучшие эхо-наборы для Верины. Как и любой саппорт, Верина нуждается в том, чтобы ее эхо-сеты давали максимальный эффект, помогая ей держать бафы на 100% и быстро восстанавливать энергию. Давайте разберем два основных набора, которые идеально дополняют ее стиль игры. Первый выбор — это Rejuvenating Glow. Этот набор дает вам 10% безусловно бонуса исцеления и, что самое главное, 15% бонуса атаки для всей команды, который активируется на 30 секунд всякий раз, когда вы исцеляете себя или союзников.
Бонус может срабатывать как через способности персонажа, так и через эффекты оружия, поэтому его легко держать активным. Всегда. И это огромная поддержка для каждого члена команды. Основные эхо-опции для этого набора. Первый вариант это, естественно, Фаваси, вот этот вот бесючий. Дает владельцу 10% увеличения восстановления энергии, а также активирует 10% буст атаки для всей команды на 20 секунд при использовании. Это отличный вариант для тех, кто хочет максимально генерировать энергию или предпочитает более постоянный баф для команды по сравнению с Bellborn Geocheon. А также магическим образом Фаваси ускоряет восстановление концерта, что ускоряет в свою очередь ускоряет ротацию у Верины. Как это работает, непонятно, но если одеть и использовать Фаваси в ротации, то ротация становится намного быстрее. И второй вариант, это, конечно, вот эта черепаха, Bellborn Geocheon, вот этот вот. Хотя сейчас этот вариант уступает Fallacy of No Return по урону из-за более короткого времени действия бафа, лишь 10% бонуса на 15 секунд. Он остается достойным выбором, если у вас нет хорошего Fallacy для набора. Плюс он увеличивает выживаемость, блокируя 50% урона от максимум 3 ударов, если вам нужен дополнительный щит для команды. И второй вариант это Moonlit Cloud. Этот набор предлагает 10% безусловного восстановления энергии, что немного снижает нагрузку при фарме статов в эхо, когда вы стремитесь достичь критической точки восстановления энергии. Кроме того, при использовании аутра он активирует 22,5% бонуса атаки для следующего персонажа, вступающего в бой, что значительно усиливает урон вашего основного дамагера. А основным эхо в данном случае будет Impermanence Heron. Это саппорт эхо, которое можно использовать за счет существенного снижения урона персонажа, экипирующего его, отдавая личную выгоду ради командных преимуществ. Его следует всегда применять с немедленной сменой на другого персонажа перед использованием аутра, чтобы как можно быстрее передать эстафету следующему ДПСу. При правильном использовании он дает 12% увеличения урона следующему персонажу, а в сочетании с 5 частями Moonlit Cloud, который также предоставляет 22,5 бонуса атаки при аналогичных условиях, обеспечивает значительный прирост урона. Лучшие статы для эхо для Верины. Выбор правильных характеристик эхо – ключ к тому, чтобы Верина максимально эффективно бафовала и исцеляла команду. Она не только сама генерирует приличное количество резонанс энергии, но и имеет ультимейт с огромной стоимостью в 175 энергии, что делает восстановление энергии критически важным параметром. Основные статы для эхо. Четверочку ищем на бонус исцеления, если хотим, чтобы она больше лечила. Ну и можно на атаку поставить. Тут не принципиально. Обе троечки желательно искать на восстановление энергии, если есть такая возможность, чтобы они обе были на восстановление энергии, так как энергия больше важна, чем сила атаки. Если вы, конечно, не хотите ее сделать суперхиллером каким-то. И обе единички, естественно, ищем на атаку, тут сложно потеряться. В любом случае. И сабстаты ищем восстановление энергии в первую очередь, потом процент атаки. И уже можно атаку, которая беспроцентная, то есть, как говорят, ее плоская атака, или как ее называют еще. Восстановление энергии в конечном итоге должно получиться 230 минимум, и 250 это прям в идеале, если хорошо получится, то это круто просто. Поскольку ульта Верины играет важную роль в генерации энергии концерта и обеспечивает отличное исцеление для всей команды, его нужно использовать как можно чаще. Для этого рекомендую 230-250 восстановления энергии, что позволит заряжать ульту своевременно и без задержек. Лучшие команды для Верины. Верина универсальный саппорт, который отлично работает в любой команде. Она всего лишь немного уступает Шоркипер по силе бафов, но лучше вписывается в быструю смену персонажей благодаря минимальному времени на поле боя.
В некоторых составах с Джинси она даже превосходит Шоркипер, особенно если в команде нет персонажей с координированными атаками. Она идеально подходит для квиксвап команд, так как проводит на поле меньше времени, чем любой другой саппорт, позволяет ДПСам делать свою работу быстрее. Короче говоря, если у вас есть Верина, вы можете вставить ее в любую команду, и она будет сиять в этих составах команд и будет в любом случае приносить пользу вам и команде. И на этом все. Всем большое спасибо за просмотр. Кто новый на канале или еще не подписан, подписывайтесь. Ставьте лайк, если понравилось. Если что-то я упустил или не упомянул, пишите в комментариях. Ну или просто пишите в комментариях, если есть что сказать. И еще раз большое спасибо. Увидимся в других видео на моем канале.